Печь Нарыч имеет сложную систему дымоотведения. Более подробно в разрезе вы можете с ней ознакомиться на картинке. Она состоит из 3 металлических элементов, что увеличивает теплосъем и уменьшает температуру выходных дымовых газов, что благоприятно сказывается на эксплуатации. Давайте подводить итоги. Печь имеет прямоугольную форму и интересный дизайн, реализованный стеклянными панелями на боковых и лицевой стороне. Выступающие элементы практически отсутствуют, так как рукоятка спрятана за нижней панелью. Удивляет и конструктив отопительного прибора. В первую очередь это подача воздуха на стекло, реализованная 2 каналами за топочной дверцей. Во вторую очередь это сложная система дымоудаления, которая увеличивает эффективность отопительного прибора. А ваше мнение о печи Нарыч от производителя Metabel мы ждем в комментариях. С вами была сеть розничных магазинов Про Камины. Подписывайтесь, ставьте лайки и не забывайте про колокольчики. С теплом для вас, Владислав.